состава нашего СИИ, это и поэт, и композитор, и музыкант, и литературный критик, и просто, ну, супер харизматичный человек, он может и о политике, и о наркотиках, и просто и обо всем на свете. Еще он координирует творческий проект «Неолит», сооснователь литературного направления «Деконсенсус» и «Хрустальный век». Игорь Грай! Ага, спасибо. Ланочка, красавица, спасибо, что нас собираешь. А все, тут есть слух такой, что Лана мне племянница. Но также говорят, что Путин мне племянник, но это все вранье. Да, мы с ним расстались. Да, я где-то читал в интернете, что тогда ладно. А творчество, клавиатура ластится и дышит подо мной, и тонко пахнет пластиком, и бабой надувной. Блуждают нежно пальчики по кнопочкам сосков, и скачут строчки, зайчики, на солнышке стежков. Звучат манисты с цитрами, звенит певучий гимн, слова со вкусом цитруса, мизинчик ноги у сахарного ангела, который спит, сопит и шлепает губежками, и тоненько храпит, зацокает копытцами изысканный жираф, и бусами просыплется изысканных метафор. На то и одаренный я, чтобы ядрена мать, наверное, на нерве мне по краю проплясать, по кромке созидания, во весь угар и прыть. Я в центре мироздания, ну и куда ж мне плыть? Дорогие россияне, в строфе слились в одном стакане скала и море, лед и пламень, фальшивый философский камень и интуиции печать, которая... Кристалл, интуиции кристалл, в котором разума на грани, переворачиваю грани, настраивая свет и цвет, и нет меня, но есть поэт, наполню ритмом крив и кровь, морозной розой зов любви, потом мизинцем тронув бровь уйду, питья не пригубив, в стакане бездна и змея, так пей же, Моцарт, без меня. Влочиться, а политики хотели, да? Влочиться по стране, опустошая ресурсы, души, творчество, мечту. Давно уже никем не избираем. Безумный идол с долларом во рту, как древний бог, как жвачная резина прилипчивый, плюющий на толпу чиновный труп, смердящий кокаином. В автомобильном глянцевом гробу начальник тот, который начинает, но не дано начальнику кончать. Народ же на начальников кончает и будет по возможности кончать. Не дай Господь, они объединятся и станут жить друг дружкою дыша. А с кем тогда германцам подсосаться? И Турции с Китаем не шиша. Америке любви на сантиметр не будет. Как ж так, ядрен мать, не поведут ее в апартаменты по-всякому наглядно изумлять. Мир дрогнет в ожидании... Чего? Чего? Героя. Мир дрогнет в ожидании несчастья. Всем черно настанет полоса, а просто на Руси народ и власти обнялись и целуются в уста. Все, что в России, будет только наше. Богаче планет заживем, и повезут к нам Эйфелеву башню, чтоб за рубли отдать в металлолом. Не надо на Россию класть, не стоит на Россию ставить. Пока месть в ней народ и власть живут раздельно всем отрадно. И венценосцам, и холопам, и стерегущему, и стаду, и пастве, и поводырям. Народ уснул, внутри себя
он по дремучим бродит тропам, где недр потаенный рокот и ропот предков, там, где кровь по-прежнему зовут рудою, Орднунг сливается с ордою, где жизнь срастается с землей, там умер мир, там замер бой, там в материнских волосах сеют снегом небеса. А одно слово мата можно, как я понял, да? Я напрягу еще политикой одно стишок. Под куполом бесформенных реформ метлою власть подстегивает ступу, а в нефтяном тумане выхлопном за нею СМИ зализывает трупы. Уже брезгливо щурится страна на властной биомассы разложения, где уровень экранного говна превысил все объемы усвоения. Не в мертвый монитор глядит народ. Он у окна на улицу завис, следит, как у помойки дикий кот в разумной злобе убивает крыс. В трубе двора, как яд, клокочет мат по адресу чиновного варья, и спиртом в голове кипит набат. Тут человек потребует царя! Отчаяние от водки ледяной бросает в пот, потом сбивает в группы, и вот уже по гулкой мостовой тупая чернь переступает тупо, плывет, как мед, страна панельных сот, трезвея в обжигающем морозе, отребье возрождается в народ, безжалостный в осмысленной угрозе. Толпа течет расплавленным свинцом, в котором вязнут, испаряясь пули по улицам, на красное крыльцо. Монарх выходит. Вышел? Ну и хули! Ну и чуть простенько. В пустыне ветхой век скитался, без Моисея на челе, пока в пути не повстречался мне шестизначный человек. Он утолил мои печали, во все подробности проник. Потом, как все и ожидали, вернул мне грешный мой язык. Тут я простиг людские мысли и, став изгоем для толпы, все получаю коромыслом промеж хрустальной головы. Погрома близятся раскаты, навис молвы девятый вал. А я ни в чем не виноватый, я ж ни к чему не призывал. Я уплыву в беременные воды, и я буду жить все выше по ручью. Я полюблю любое время года, когда веселых песен не пою. Повдоль ручья прикорм для попугаев я начну самозабвенно разводить, чтоб в ночь, когда решатся самураи, их кормом этим скорбно окормить. И треснет твердь, и море прыснет, и самурай подаст мне чай, когда, прогнув простые смыслы, пройду границу ручья. Пустые помыслы провисли, мне ничего уже не жаль, небесной перекисью киснет земли неяркая печаль. Затеет человек забвенный в покоях Шуберта играть. Тут стану я обыкновенным и перестану умирать. Ланочка сюда нас собрала. Красавица наша. Давайте Ланочке похлопаем. А куда ж ты убежал? Ланочке похлопаем, а не креативное задание. Не это, не вытянул. Я боюсь заданий. Армии. Прямо сейчас прочитайте, спойте свой или чужой текст под барабан Вадима и клавиши Алексея Виноградова. А прочитайте или спойте текст под барабан. Такая импровизация. Марш! Леша Виноградов к станку. Ням-ням. А давай про женщину летит. Я сегодня начала. А это что помню?
Спроси про там ЛГБТ. Какая прелесть эти черносливы. Они как губы чьи-то на губах. Ты их кусаешь, жадно и ревниво. Последний раз звучит просторный бах. Тихо, подвертинская. Он щедро сыплет цедру апельсина. Сухую, с обессиленных высот. И привкус хвой вместе с черносливом по языку торжественно течет. И когда сезон дождей дрожит плаксиво, сырой России серый мышкой страх. Тропической залива чужие губы пролепечут. Ах, ну что за прелесть эти черносливы. Тут дрогни строчка, а на моих губах